Когда люди видят человека, который опускает свои руки в ледяную воду, наверное, начинают ежиться от холода, говорить, боже мой, как это возможно? На самом деле вода, вода ⁇ это не просто вода вот, мертвая, как мы видим, да? там озеро, море, все такое. Это, это живое. Хтось відчуває себе м'ятною цукеркою, у декого виростають крила, а у когось феєрверк у душі. Нібито звичайні жителі щастя, але напрочуд щасливі. І справа не у назві міста, а у щоденному поринанні у воду. Поодинці або ж гуртом вони крокують рідними вулицями до озера частенького по чергову порцію позитиву. Здравствуйте! Де наші собачки, які нас зустрічають? ну як, хто перший налітає. Вкрити кригою озеро членів Аквайз-клубу не лякає. Навпаки, гарантує не просто холодну воду, крижану. А відтак гострішими будуть відчуття. На початку невеличкий розігрів безпосередньо на замерзлому водоймищі. Зараз візьмемо інструменти почистити з У нас вже Саша. Нас, наш, так сказать, заведующий по проруби, он каждое утро приходит вместе со своей супругой Наташей, в 5 утра, в 6, готовят прорубь, а мы приходим уже тогда купаемся частенько, в основном готовые проруби. Так, ну, девчонки, пойдем помогать Саше, берем сачки, берем наши эти. Кто, кому что давать? Кому пешню, кому сачок? Ну, а там уже нам немножко осталось совсем. Чтобы нам легче было потом лед вылавливать, убирать. Но ну, сейчас, когда лед целенький, мы всегда под низ проталкиваем эти льдины, потому что это выбрасывать руками. С двух сторон берем и вот как Саша с Леночкой делают, под льдину загоняем. Так быстрее получается. К льдине прилипает под низу и все, никуда не выходит тогда. Ну, мы обычно каждый год делаем такую прорубь, где-то 12 метров, в этом 10. Хотя бы, чтобы можно было поплавать, не просто окунаться, а подвигаться. Ну, у нас и название озера такое чистое, родниковое озеро, и летом холодная вода всегда. Сегодня мало льда на проруби, поэтому легко ее чистить. Когда большие морозы, нам, конечно, труднее. Мы пытались делать прорубь, выпиливать бензопилой. Но получается так, что в воду попадает масло, и тогда приходится купаться в масле. Мы эту затею оставили и чисто делаем руками. Это, конечно, трудоем, но уже привыкли, набили руку. Это мы уже немножко придумали с очками вылавливать, чтобы легче было со временем. В прошлом году так не делали, позапрошлом, да? Когда мы были в Днепродзержинске, мы плавали при минус один. Было прорубь Бассейн очень огромный. И мальчики там прорубили, но вот такой вот, льда никто не выбирал, так как мы с очками. И мы с Танюшей, когда был заплыв, мы просто порезались. И плечи, и руки были порезаны. Вода чистенькая. Видите, какая чистая, прям чистая-чистая. Раздеваемся и купаем. Складніше за все кажуть щастинські моржі роздягнутися. Раніше за лічені секунди перевдягались просто неба. Тепер любителі крижаної води роблять це більш привільно. У них з'явилось невеличке орендоване приміщення, нехитра екіпіровка, кілька кроків, і їх вже не зупинити. Та сміхали мяш, не поверите, знаете, як классно. Водичка замечательная. Прелесть. Сюда, когда заходим в воду, говорим, что заходим в здоровье. Бодрость. Хорошее настроение. Классно. не поверите, как замечательно. И вот так уже четвертый год мы купаемся в этой проруби. И хотелось бы на тот берег поплыть. Но не получается. Валюша, Танюша. Мы вас приглашаем к нам приобщиться. Водичка теплая, плюс один градус. Теперь можно опасно загорать на солнышке. Во-первых, чувствуешь себя бесподобно. Это настолько за такая за, зарядка, закол бодрости. Знаете, такое есть выражение. Идешь, как у тебя крылья выросли за спиной. Да. Вот такое всегда. Плюс ко всему болезни. Мы не болеем просто. Вода оздоровительная. Когда мы заходим И в воду... Получается, это самая температура тела с нашей кожи идет вовнутрь. Внутри тела температура достигает 41 ,2 градуса, которые присутствуют внутри инфекции, они при этой температуре просто-напросто погибают. У нас были люди, которые в феврале первый раз купались в плечи, 20 градусов мороза. Да. Человек пришел, окунулся. Посиденьку подготовки. а врачи удивляются, да, почему пошел. ты не приходишь к нам за лекарствами. Вообще, вот это зимнее плавание, ну, очень да, развито по а Украине, встает, в России, в Я понимаю, что вы фазируете, разрешите, пожалуйста, купаться. Так, ну ладно. А, а еще, еще а снежком можно растереться. Ну? Ты рассказала ну, все? Да, ну, присоединяйтесь. Класс. Это у нас пловец на большие дистанции, марафонский заплыв. Очень много у него медалей, поучаствовал в соревнованиях. Большая выносливость. Мы ездили, участвовали в соревнованиях в Днепропетровске. Там заплыл был на, на большую дистанцию. Он победитель у нас был. Первое место занял. Вот человек действительно занимается собой. У нас как-то получилось, что много людей приобщилось именно так. Вот приходишь, раз, кто-то увидел, что ты скупался, присоединился к нам. Это у нас инструктор клуба, физрук Саша. Вообще-то у нас семья, Наташа и Саша. Наташа – это моя напарница, мы с ней первые начинали купаться 4 года назад. Начали с двух человек, потом постепенно присоединились. У всех членов «Аквайз-клуба» особливое ставление до воды – Кажут, маржування имеет какую-то дію. дию. одного раза, нібито бы то воду у 10 градусов січневий мороз, обов'язково прийдеш пірнути ще еще раз. Как можно передать вот этот фейерверк эмоций, который не Это Это действительно как взрыв какой-то вот в теле, и даже, даже не в теле, а вот вот, вот, вот внутри, и... Я, я не знаю, это нельзя передать. Я только могу вас пригласить покупаться и вы почувствуете это. Когда заходишь в воду, вода ледяная, холодно, а выходишь из воды отлично. Чувствуешь себя, как мятная конфета. Вот такое вот чувство, это так, в да, да, переносном да. смысле. Да, Варя, разве так падают? падают? Так падают, вот так вот падают, падают. а да, не так. Дядь, сколько у меня, шесть рук, вот это да. Я думаю, что я все успеваю делать. Вода она вообще чудодейственна, она лечебна она во всех ракурсах, можно сказать. Дома, ну вот, бывает там ну, конфликтная такая ситуация небольшая с мужем. Да ну тебя это самое лучше я пойду это самое в водичке искупаюсь. В воде искупалась, куда все делать? Настроение, веселость, бодрость, все. А то, что-то там было, оно все, она как бы водой смыло, ушло. Все, забылось, все. Прийшовши вперше скупатися в озері на сході сонця, Тетяна з Наталією навіть уявити не могли, що зимове плавання стане справжнім захопленням життя. Колектив моржів почав збільшуватись. Виявилось, охочих до екстремального купання у щасті чимало. У вихідні компанію їм складають і луганчани. Наймолодшому члену Аквайс-клубу 23, найстаршому 65. Але різниця у віці не відчутна. у нас счастье 12 тысяч жителей. Три человека, которые начали заняться, заниматься зимним плаванием. Я шла, встретилась с ними вместе. Они говорят, а вы говорю, не купались случайно? Я видела прору пробита. Думаю, наверное, купались. Они говорят, да, купаемся. А вы не хотите с нами купаться? Я говорю, хочу. Ну так приходите завтра. Это был декабрь месяц, радуса 15-18 морозов. я пришла и на следующий же день уже окунулась, спалась и пошла каждый день. Начинал я сопливание холодной водой с ведра как можно сказать выставлял ведро воды на балкон покрывалась там корочка льда уже появлялась и выливал воду на себя а позже через месяц настал набирать воду в ванную и ложился лежал на время мне это нравилось но ну, проходит время еще хочется холоднее воду ощутить поэтому Вода два. Года купаюсь в прорубі. Чотири роки тому зізнається, Тетяна навіть соромилась свого захоплення, але згодом жінка зрозуміла, подібне загартовування, явище розповсюджене, до того ж, із спортивними рисами. Відтоді моржі з міста щастя, які до речі представляють всю Луганську область, почали змагатись у зумовому плаванні і виборювати призові місця. Когда я через интернет познакомилась с такими же людьми, как я, моржами, видео, где люди участвуют именно в соревнованиях. И тогда вот захотелось тоже принять какое-то участие. И хотелось видеть именно команду. И вот на сегодняшний день у нас замечательный коллектив, которым я могу вообще гордиться. Это настоящие спортсмены. Днепропетровск, Киев, Запорожье, Тернополь. Это лишь небольшой перелик мест, где моржи. Без відзнак луганська команда не верталась. Звідусіль грамоти, медалі, кубки. І не лише заради власної втіхи та встановлення нових рекордів, за визнання зимового плавання офіційним видом спорту в Україні. Не хотілося б, щоб розвивалося і зимнє плавання, і здоровий образ життя. іменно на основі купання в холодній воді, тому що це здоров'я. А потім всі говорять: раз, два, три. в любое время года наш девиз «Холодная вода».